Дорога, как живой организм, требует вмешательства из-за плохого своего самочувствия. Вот так по улице Амурская наконец-то начали решать проблему. Об этом подробнее смотрите далее. Потребность в ямочном ремонте дорог возникает при износе покрытия и появлении на нем разного рода дефектов. Причиной повреждения может быть некачественный асфальт, низкий уровень ответственности подрядчика, тяжелые условия эксплуатации и иные факторы. Благодаря ямочному ремонту можно устранить локальные повреждения и избежать капитальных работ по восстановлению или полной замене дорожного покрытия. Если своевременно не ремонтировать дорогу и неправильно ее обслуживать, то она быстро разрушится. Дарья Пушкарева, Игорь Демьяненко, телеканал Амурск.